Прости, донаец, треух на колу. Я нынче твои камни уберу. За далью даль, за мандалой миндаль. Прости мне, Джо, сивушную печаль. Дружбан Ахилл, полгода что парит и курит план, сгорая, как болит. Талай идет за баксами на хан, и тоже сволочь пьяный дрепадан. А я, прости мне, Джо, бессменно трезв и тих, и слаб судьбе наперерез. На Сараджазе вечная весна, суха, не зла, прохладна и нежна. А в Трахтимирове отходит абрикос, питая рыжим соком жирный хвост. Я до рассвета встану поутру, и хворост приволоку к костру, и чифирем, и дымом размету, стряхну ночных видений поэту. О том, как штопорит Ахилл болид, и как Талай капусту теребит, как сын мой пьет полынный сок обид, и как отец болеет и болит. Как истончилась кожица у груш над аспидной тиной вечных луж в твоих краях, куда мне не дойти. Прости мне, Джо. Прости мне, Джо. Прости. Мы каждый на краю своей земли. Мы нас давным-давно насквозь прошли. Мы на краю, но мы в разных безднах. Наш общий мир, как видимо, исчез. Мне снился сон, и это был не сон. Кто был убит, лишь тот и был спасен. Фрактальный хаос, точечный Господь. Солярка пахнет. Время стало вроде. На календах уже лежат снега. Кружит над саем юная корга. Я следу потратил. Сбился я с пути. Прости мне, Джо. Прости мне, Джо. Прости.